Самая высшая ценность свободного Казахстана – его независимость. Казахстан за годы независимости стал процветающей, развивающейся страной, известной на международной арене. Несмотря на все трудности первых лет независимости, Казахстан оставался островом стабильности и спокойствия в Центральноазиатском регионе. В стране продолжалось реформирование экономики и системы государственного управления. В апреле 1998 года правительство начало реализацию приватизационной программы «Голубые фишки», продажу ключевых промышленных предприятий ряду зарубежных и казахстанских банков. Продолжалась работа по разработке нового законодательства, ориентированного на рыночную экономику. В июле было начато бурение первой нефтяной скважины на казахстанском участке Каспийского шельфа. 1998 год объявлен годом целостности народа и национальной истории. В целях обеспечения общенационального согласия и глубокого изучения национальной истории был издан соответствующий указ президента Республики Казахстан Нурсултана Назарбаева, так как успех политических реформ зависел от общественного согласия и единства народа. 29 января 1998 года поистине исторический день для отечественной космонавтики. С космодрома Байконур на околоземную орбиту отправился международный экипаж во главе с Талгатом Мусабаевым. Это событие стало знаменательным и вошло в Книгу рекордов Гиннесса как первый полет казахстанского космонавта в качестве командира международного космического экипажа. Во время пребывания на Международной космической станции «Мир» Талгат Мусабаев совершил 5 выходов в открытый космос, которые продлились в совокупности около 30 часов. 25 августа 1998 года казахстанец вернулся на Землю, проведя в космосе 207 суток. 6 мая 1998 года указом президента Акмала переименована в Астану. В это время полным ходом идет благоустройство новой столицы Казахстана. Сегодня она является символом нашей независимости. 10 июня 1998 года состоялась международная презентация новой столицы Казахстана уже под новым именем. Гости из ближнего и дальнего зарубежья проявили особый интерес к Астане, появившейся в самом сердце Евразийского континента. С этого года Казахстан встал на путь устойчивого экономического, политического и социального развития независимого государства. 1 июня 1998 года созданы войска противовоздушной обороны Вооруженных сил Республики Казахстан. Войска ПВО – это наиболее мобильный и технически оснащенный род вооруженных сил. Соединения и части противовоздушной обороны оснащены мощными и современными зенитно-ракетными комплексами, способными уничтожить воздушные объекты противника на максимальном расстоянии. В 1998 году на сессии Экономического и социального совета в штаб-квартире ООН в Нью-Йорке Казахстан был избран членом Комитета ООН по устойчивому развитию с 1 января 1999 года сроком на 3 года. В том же 1998 году в Алматы открылся Дворец студентов, который входит в университетский комплекс Казахстанского национального университета имени Аль-Фараби. Основной задачей Дворца студентов является организация полезного досуга студенческой молодежи и развитие самодеятельного творчества. Также в 1998 году в Алматы состоялся первый съезд работников сферы образования. 22 декабря 1998 года президент Нурсултан Назарбаев подписал закон о внесении изменений в Закон Республики Казахстан о пенсионном обеспечении. При этом с начала года в Казахстане введена накопительная пенсионная система. С 1 января все работающие граждане в обязательном порядке отчисляют 10% своих доходов в накопительный пенсионный фонд на индивидуальные пенсионные счета. Помимо создания справедливой пенсионной системы, реформа должна была решить ряд экономических задач, в том числе уменьшить нагрузку на государственный бюджет. В октябре 1998 года состоялся первый республиканский фестиваль творческой молодежи «Шабыт» под патронажем президента Казахстана, посвященный новой столице Астане. Парламент принял постановление о сокращении срока полномочий президента Республики Казахстан. Мажилис принял постановление о назначении выборов президента Республики Казахстан. Президентские выборы были назначены на 10 января 1999 года.